Рецепт из редьки и меда от кашля. Черная редька – растение, целебную силу которого тяжело переоценить. С давних времен она используется не только в качестве пищевого продукта, но и для приготовления различных лекарственных средств. Редька от кашля использовалась еще древними греками, которые добывали целебное масло из семян этого растения. Именно черная редька является самой полезной среди всех своих сородичей. Она содержит много белков, углеводов и минеральных веществ. В ней присутствует целый ряд важных для организма витаминов, среди которых витамины С, А и Р, регулирующие работу различных систем нашего тела. Из-за своей невысокой калорийности 36 килокалорий, растение идеально подойдет для людей, желающих сбросить вес. Действие редьки на организм. Черная редька служит отличным источником полезных веществ. Лучше всего в пищевых целях употреблять ее весной, когда дефицит витаминов чувствуется наиболее остро, а иммунная система не выдерживает натиск всевозможных заболеваний. Она поможет восполнить недостаток таких микроэлементов, как фосфор, калий, железо, натрий. Благодаря высокому содержанию клетчатки, этот продукт способствует очищению желудочно-кишечного тракта, приводит в норму работу кишечника. Высокое содержание фитонцидов придает редьке горький вкус, но в то же время обладает бактерицидными свойствами. Убивая микроорганизмы, они помогают иммунитету бороться с болезнями и в некоторой мере заменяют аптечные антибиотики, уничтожающие патогенную микрофлору ЖКТ. Вещества, содержащиеся в растении, способствуют растворению камней в желчном пузыре и протоках, помогают при различных заболеваниях печени. Этот продукт поможет и людям, страдающим головной болью, имеющим проблемы с сердечно-сосудистой системой. Соль калия очищает сосуды от холестерина, снижает уровень артериального давления. Черная редька с медом от кашля используется уже очень давно. Средства, приготовленные из этого растения, справляются с разными видами кашля, помогают вывести мокроту, устраняют воспалительные процессы в дыхательных путях. Противопоказаниями к употреблению редьки являются гастриты, воспаление почек и печени, токсический зоб, энтероколит и беременность. Народные рецепты с редькой. Редька с медом от кашля используется в основном в форме сиропа из меда и сока растения. Существует несколько способов приготовления этого лекарства, но все они используют два простых ингредиента – сам корнеплод и мед. Не нужно употреблять медикаментов с замысловатыми названиями и кучей химических соединений, в природе все просто и очень эффективно. Рецепт номер 1. Самый распространенный рецепт редьки с медом от кашля. Берем один большой корнеплод, ставим его в емкость в вертикальном положении. Отрезаем верхушку и делаем углубление, в которое можно залить пару ложек меда. Делаем также небольшой запас места для сока редьки. Залив мед в эту лунку, оставляем лекарство настояться на ночь. Оно будет готово к употреблению уже утром. Принимать следует по 1 столовой ложке трижды в день до еды. Рецепт номер 2. Полученную массу берем марлю и отжимаем целебный сок. В емкость с соком кладем 2 столовые ложки меда и ждем, пока он растворится. После этого сироп готов к употреблению. Дозировка такая же 3 раза в день по 1 столовой ложке. Рецепт номер 3 тоже очень простой, но такой же эффективный. Очищаем корнеплод от кожуры, нарезаем мелкими кубиками, кладем их в банку. И заливаем медом, ждем, пока редька пустит достаточно сока, процеживаем полученную жидкость в отдельную емкость. Кубики корнеплода можно использовать повторно, но сока уже будет гораздо меньше. Лучше всего будет использовать каждый раз новое растение. Сироп из редьки поможет и курящим людям. Любой рецепт с редькой от кашля поможет побороть даже тяжелый кашель курильщика. Убрать этот навязчивый симптом можно всего лишь начав раз в месяц принимать сироп из редьки и меда. Лечат ли редькой детей? Редька с медом от кашля для детей рекомендована так же, как и для взрослых. Приготовленный народным способом сироп очень вкусный и полезный. Дети с радостью принимают это средство, в отличие от ненавистных многим антибиотиков, которые помимо горького вкуса доставляют еще много неприятных хлопот. Это дисбактериоз, передозировка, аллергические реакции. Данное растение при приеме в разумных количествах совершенно не несет вреда. Наоборот, она является отличным источником витаминов и микроэлементов, так необходимых для растущего организма. Редька от кашля для детей – проверенное временем средство, которому доверяет много мам во всем мире.
Если вы уверены, что у ребенка нет аллергии на это растение, то давайте ему по 1 чайной ложке лекарства 3 раза в день перед едой. И кашель пройдет очень скоро. Читайте далее, какими простыми продуктами можно вылечить кашель, как ромашкой можно вылечить болезнь, какую информацию вам необходимо знать, какие существуют рецепты от кашля.